Привет, ребята, с вами Марк, вы на канале Крот28. Мне выпала Макс. А из вот этого вот ящичка, ой, из вот маленького. Знаете, кто выпал? Бочка. Бочка. Бочка, бочка. Бочка и Макс. Мне мифик и сверхредкий выпал. Понимаете, 2 бойца за день. Сейчас еще 3 может будет. Ребята, имейте в виду, я это видео записываю 20 апреля. Значит, вчера я записываю этот ролик. Но для вас вчера я записываю этот ролик. То что... Так. Не обижайтесь. Ребят, понимаете? Мне еще до 15-го нужно Кольта прокачать. Поко, Ниту, Карла, Рико, Брока, Барли, Джеки. Это, я думаю, невозможно вообще сейчас. Это было. Тут Тик нужно до 10 плюс 15 прокачать. Пенни, здесь еще Макс. И этот Террил. Это жестяк. Ребята, поддержите такой везучий аккаунт лайком. 3 лайка, я снимаю видео новое. 4 лайка именно. Ну что, Макс, не верю. С вами был Марк, всем удачи, всем пока.